так, так э, годы быстро идут и вот было 70 лет я был один фестиваль 75 лет и другой а человека уже нет и мерхольд э, учи, стал учителем для многих нет. людей не только в нашей ст стране Украине и не только на постсоветском пространстве, но и в мире. И его, наверное, его путь это путь героя, а у героя финал часто трагичный. У Мерхольда в спектакле была сцена, ну, там есть сцена когда убивают царя маленького мальчика и когда вокруг какая-то такая жизнь и такая жизнь и такие бояре которые все как бы решают и этот маленький мальчик царь жизнь которого ничего не значит независимо от того что он там имеет право быть царем или не имеет. Он может только стоять, спеть песню и быть убитым. Ну и где-то, наверное, это и Мирхольд, который в этом времени, как этот мальчик, стоял и пел песню. Он был сильной личностью, да, и разной, и конфликтной. Смотрим в небо и вспомним о Мейерхольде, о учителе, о его учителях, о наших учителях, о их деяниях, силе, настоящем.